Here we are. Welcome to Project Base. What's this? That's our countdown to arrival. When that gets to zero, the Reapers will have come. Just over 2 days and counting. Puts things in perspective, doesn't it? How do you know that's an accurate countdown? It is. The artifact has been giving off pulses at definite intervals since we found it. The intervals have been decreasing at a steady rate. The artifact is reacting to the Reapers' proximity. In just over 48 hours, the pulses will become constant, and the Reapers will be here. You're saying the Reapers could be at Earth in 2 days? There's no time to waste. Then let's show you that proof. That door exits the hangar. The artifact is in our central lab area. Да, это хреновенько. Так, объект РО научной группе доктора Аманды Кенсон удалось совершить 3 открытия, касающиеся артефакта. Ну и, собственно, ладно. Ученый Палладий. Блин, если жениться здесь будет через 2 дня, мы не успеем подготовиться. И команду я собрать, скорее всего, не успею. Это будет хреново. Ладно, будем надеяться, что все будет нормально. А что, если я хочу пойти направо? Доступ к данному помещению в настоящий момент ограничен. Ничего сверхъестественного. Ну, собственно, здесь тоже. So what would it take to get the project back up and running? Everything was in place when we were arrested. It wasn't a question of could we, but should we? Ну да, не должны. What alternative do we have? The Reapers will reach this system regardless. But the Alpha Relay is their shortcut to the rest of the galaxy. If you want to keep the Reapers at bay, this relay must be destroyed. Что-то я в этом не особо уверен. Ну ладно, надо будет все это проверить. Ну что ж, посмотрим. We have to get the project running again. It's probably the only chance we have. One sec, let me get the door. Commander Shepard, I give you Object Ro. You have the Reaper artifact just sitting here? Out in the open? When we found it, it showed me a vision of the Reaper's arrival. Kenson, this is not good. Give it a moment, Shepard. It'll give you the proof you need. I can't let you start the project, Shepard. I can't let you stop the arrival. Ну вот. Take her down. Get ready. Почему мне вечно не везет на союзников, а? Ну вот почему. Почему вечно все пытаются убить Шепарда? Ну что я вам сделал плохого, ребята? Что я вам сделал плохого? Ответьте мне, пожалуйста. Что я вам сделал такого плохого, мать вашу? За что вы так меня ненавидите и хотите все время убить, сволочи? Да, без Кенсона это будет сложнее, потому что я не умею щит нанимать. Щиты. Да
что кто-то замерз. Do not resist. Give yourself over and be spared. Open fire! Take her to the med bay and patch her up. We want Shepard alive. Чё-то мне это не нравится. То есть, по сюжету я должен был здесь помереть? Ну или как-то так? Like Shepard was waking up a moment ago. But it could be a glitch in the system. No glitch. The sedatives aren't working. Security! Я тебя убью. Нет, серьезно. Я тебе обещаю, я тебя убью. The project is almost complete. I thought I'd feel a sense of accomplishment, but instead, I feel dread. I can't help but think we're doing something terrible. Ну вот, минус один робот. Благо их там дофига. Ау. Когда в меня стреляют два робота, это не очень удобно. О, у меня есть винтовка, которой у меня как бы нет. Круто, не правда ли? Так, стоп, я где-то здесь видел капсулу. Ладно. Пошел ты. Кабум. Shepard's escaped. All available personnel to the medical wing. Do not let her activate the project. Боюсь, ребята, у вас нет проблем. Ведь я все активировал. Точнее, скоро это сделаю. I have to get this asteroid moving and get the hell out of here. Да, вечно мне приходится спасать галактику за всяких идиотов. When it's silent, when there's no one else around, I can hear it. Whispers in the back of my mind. I can't tell what they're saying. I spoke to Dr. Kenson about it, and she seemed to understand. What the hell is going on? Действительно, что же происходит? Доктор Кенсон, вы не хотите объяснить? Constantly for 2 days now, we've had to increase each dosage. It seemed like Shepard was waking up a moment ago, but it could be a glitch in the system. No glitch. The sedatives aren't working. Ну вот, меня еще чуть и не убили. I woke up
The nightmare was back, the one with the enormous starship crawling through the Citadel and all my friends turning to dust. Even now I can see it in my mind. Why won't this stop? Отлично. Не зря я сюда решил вас заехать обратно. Ладно, теперь достаточно. Я думаю, что мы можем спокойно попробовать убить всех. Они в любом случае виноваты сами, ребята. Мне ничего не остается, кроме как убить их. Охладись. Тебя это, кстати, тоже касается. Чёртова хренотень. Никогда не работает как надо. Угу. Я думаю, вам потребуется что-то более интересное. Думаю, тебе понравилась эта граната. Вставай, малыш! Я жду тебя! Хотя думаю, что он уже никогда не будет прежним. Остановите Шепард сейчас же! Ну, вылезайте кто-нибудь, не без разницы, кто из вас вылезет. Мне нужно просто вас всех перемочить, и тогда я стану свободным человеком. Ах ты ж мразь. Покоцал меня таки. Да ладно, я по ним попал таки. Собака. Ну, серьезно, ребят, хорош мне мешать. Вы же понимаете, что я все равно вас убью. Так или иначе. Вылезай. Ты просто делаешь Шепарду больно. Когда делаешь Шепарду больно, Шепарду больно. Не надо делать Шепарду больно. Разве сложно это сделать просто вот так вот? Чтобы я вас постоянно не убивал. Зачем вам соваться сюда? Где здесь хренов таймер? Мне нужно узнать, сколько у меня осталось времени. А таймера таки нигде нет. Даже обидно. Да, надо не забывать, что мы есть очень жесткие ребята. О, вон того чувака надо убить 100% первым. Без вариантов. Он будет стараться подойти как можно ближе ко мне. Пока. Я надеюсь, вас всех чуть-чуть покоцало.
Так. Знаешь что? А не пошел бы ты в задницу. Что, еще кто-то? Ну, естественно. Кто бы мог подумать. Кто бы мог подумать, что там еще кто-то будет. Черт, он мне не дал установить щит, это хреново. Сейчас восстановлю, вылезу. И убьем разота. Отлично. Теперь можно сохраниться. Стенной шкафчик. Как приятно. Кэтсон's acting strange lately. Like she doesn't care about the project anymore. I know I'm not the only one having those dreams. The Reapers are coming, she says. But I'm not sure if I'm hearing fear or hope in her voice. Да, скорее второе. И это хреново. Так. Нужно собирать все патроны, они мне здесь важны, нужны и очень пригодятся. Кенсон таки оказался той еще сукой. Ах ты ж мразь. И чем мне тебя вырубать? Хорошо, разберусь чем-нибудь. Сука. Перезарядились, замечательно. Переключаемся на обычное оружие. Это можно было все решить очень просто и легко. Но нет, вы решили все усложнить, ребята. Зачем вы это вечно делаете? Так, еще один инженер. Нет, это не инженер, это элита этого проекта. Впрочем, эту элиту мы, можно сказать, уже немножко раздолбали. Что не может не радовать. Порадуйтесь за нас, дорогие друзья. О, кого-то отправили в небольшую криокамеру. Еще одного туда же. Замечательно. Раз игра сохраняется, значит я все здесь сделал. Так. The longer we're here, the more I'm convinced that the project must be stopped. We simply don't know enough about what the Reapers want. It's foolish to assume that the Reapers mean doom for the galaxy. Legends say they've come through before, and yet life continues, doesn't it? Идиотка, жизнь перерождается каждые 50 тысяч лет. Это не равно, что она продолжается. Так, ну да, здесь больше ничего нету. Глупая баба. Так, впрочем, она не виновата. Артефакт слишком сильно на нее повлиял. Попробуй. Я посмотрю, что у тебя получится. Да ладно. Шутите, да? Так, где это...
развороченная элита. Не смогу его так достать. Слишком далеко. И он очень быстро устанавливает щиты. Это очень хреново. Так, и главное, не вылазит пока что. Замечательный инженер проекта. Как весело. Хотя бы парочку из них я смогу долбать. Хватит на меня лезть, сволочи. На, в морду. Ах ты ж дура. Блин, ну ладно, инженер переместил, значит нужно попробовать ее вырубить. Ах ты ж собака. Что же вы творите, мрази? Ты хочешь поджечь меня, я хочу поджечь тебя, все честно. Да сколько у вас там будет переть-то, ё-моё. У меня на всех вас реально патронов не хватит. Блин, не успел добить. Собака. Ну, хотя бы огнеметчик на меня не идет, это хорошо. Если бы еще и огнеметчик на меня шел, было бы прям совсем печально. Да сколько у вас там может быть, ё-моё. А вот это было совсем хреново. Хорошо, что он огнеметом сквозь меня прошел. Пошла ты. Тупая дура. Задрала с меня щиты снимать, сволота. Так, это хотя бы не даст ему установить щиты. Да ты задрала. Это называется вашу ж мать. Ух. Так близко к смерти я еще не был. Ну на этот раз хоть все? Или у вас еще сколько-то будет? Ах ты ж мразь! Вот это было очень неожиданно. Это была самая подстава подстав, которая только могла произойти. Серьезно, это была самая жесткая подстава. Хотя я знаю, что панацелином я могу щинить как бы и себя еще, но... Ага, вот управление двигателем. Моль реактора. Просто хочу посмотреть, можно ли здесь еще что-то сделать. Ну, вообще найти что-то полезное. Вроде бы здесь больше ничего нельзя. Поэтому я вынужден... активировать этот сраный реактор. Осталось 1 минута 41 секунда. Welcome to Project Control. Точнее, час 40. I want to activate the project. Warning. Activating the project will
casualties. Do you wish to continue? Alert! All colonists living in the Bahak system. This is... Shepard, no! Do you have any idea what you've done? You leave me no choice. If we can't stop this asteroid, it must be destroyed. Tell me where to find Dr. Amanda Kenson. Dr. Kenson is traveling to the reactor core module. An Ezo core meltdown should do it. Because of you, everyone on this rock will be obliterated. Not if I get to you first. Какая же ты мразь, а? Ой, мать твою. Ай. Я думаю, за час я миссию пройду, наверное, да? Да и вы, я думаю, тоже согласны, что за час я ее пройду. Кенсон, чтоб ты померла, мразь. Вот серьезно. Таких людей не должно быть. Хотя она не виновата. Даже обидно. Но ей, к сожалению, уже ничем не помочь.